Наш ефір триває. І наступний гість нашої студії Ашес Саху, лікар за освітою, який навчався в Україні, але зараз працює в Індії за фахом. Привіт, Ашес! Скажи, будь ласка, чому ти вибрав Україну для навчання? Це дуже цікавий питання, який багато людей мені здавали. Я вам розповім. Я закінчував своє медицинське образование в Луганське. Почему я именно приехал сюда, в Украину выбрал? Потому что это для меня было дешевле. У нас в Индии учеба именно частная, медицинская учиться, да, это очень дороже. А здесь, именно в Украине, это четыре раза ну, дешевле, можно говорить. А второй бюджетом поступать в Индии. Это очень конкуренция просто, потому что много населения и много ну, много конкуренции просто. Это не факт, что вы ну таланты, вы не талантливые, потому что бывают люди еще больше талантливые, чем у вас, да. И когда много конкуренции бывает, неудачно бывает, что люди не получилось. Я вот один раз пытался там сдавать экзамены, все, у меня все хорошо получилось. Но последняя попытка не получила, все. И у нас в Индии считается врачом профессия, это очень высокая уровня профессия. Там хорошо платят и уважают тоже. как мой врач, мой папа, был, он сейчас врач вообще, поэтому как мне тоже хотелось быть как он. Поэтому в конце концов я выбрал Украину, чтобы для учиться. И когда я заканчивал там учиться, я хотел uh, еще выучить на неврохирургом. А ведь неврохирургом самое хорошее место сейчас в мире – это Германия читается. Поэтому чтобы выучить немецкий язык, я здесь ну, оказался. После того когда уже там война, ну все равно я хотел поменять место. Ну как раз все получилось, что я приехал сюда, советовался с индийским посольством. Они меня советовали именно наш университет, Ивана Франка, предуниверситет. Я сюда приехал учиться. Вот скажи, а что ты, взагаре, почувствовал, как только, вот, щойно на из летака? Как тебе? Сподобалась Украина? Did you like Ukraine ну, я... when you came out of the plane? О, oh, <coughs> это очень даже хороший вопрос. Когда первый раз я летал, ну, мне тоже очень интересно, да, какое место, как, потому что я карты только посмотрел. Для нам в то время вообще, как бы, э, это типа как страна СНГ, да, И больше того, я ничего не знал. Ну, я, конечно, читал про всякие интернеты что это такое как какой страна где находится именно все но практически я лично не знал что это такое какое место но все равно интересно было когда приехал тоже ну, там интересно просто именно проблема в том что потому что я приехал именно в 2007 году первый раз и э, тут как практически английским ну, никто не мог разговаривать. Ну, а я не знал в то время либо украинский, либо русский язык. А для меня это очень сложно было в первое время. А так мне понравилось первое, ну, с гладом, можно сказать, потому что люди очень добрые, и люди очень любят помогать иностранцам. Это мне очень хорошо, ну, понравилось очень. Uh, таке нескромне запитання. Uh, всім відомо, що в Індії дуже гаряче. Але як ти сприйняв українську зиму? Як ти сприйняв українську зиму? В Індії, зараз вам розповім, як тут в Україні мені сказали, що в Індії зараз всякі. На самом деле в Індії разные погоды, бывают різні регіони, це дуже велика страна. Там бывает разная погода. Есть в северная в Индии, возле э, Гемаля, там северный, северо-восток, там у нас снег тоже падает. Ну, у нас температура там бывает, ну, там зимой минус 5, минус 10 градусов температура. Есть у нас пустынь, там зара реально очень. А есть там, где нормальная погода. Ну, Но я когда в Индии был, конечно, я снег увидел. <laughs> Поэтому у меня как-то ну, не очень, но такой а шок было можно так говорить когда. но я когда, как он до тот году, 2007 году когда приехал, тут время было очень холодно минус 40 градусов температуры. Это было для меня самое интересное и самое холодное в моей жизни, как можно бы сказать. После того я такой э, зима даже Украины не видел. И постоянно как-то зима меньше и меньше стала. В то время, как я здесь, здесь нахожу, ну, я не вижу такой именно сильный зима, такой холод. Ну, перейдем уже тогда ближе до темы. Чем отличается медицина в Украине от медицины в Индии? Да, сейчас вам расскажу. Есть большая разница. <свеч> а, в Украине тоже ну, учеба именно медицины хорошая. Я не буду говорить, она не плохой. Но э, еще как-то можно с чего-то поменять здесь нужно. Именно есть много чего-то выше, которое связано с э, старое время, когда СССР была. Всякие э, теория, всякие классификации, ну, методы лечения, которые уже поменялось много чего. Потому что медицинская такой сфер, там постоянно всякие исследования идет какое-то там, если человек хочет, э, ну там мы заодно какую-то болезнь лечим, ну какой-то одну метод, да. Следующий год она уже поменяется, поменяется просто, абсолютно. А Украина как-то я не видел такой часто, чтобы быстро там поменялось или что-то такое. Ну, они как-то, ну, еще не, не дошли, можно так сказать. Вот это именно мне то, что тут не понравилось. А так особенно все хорошо, типа как общаться с пациентом, как взять история болезни. Это очень хороший, крутой метод. Мне нравилось. И то, что больница, разные места, и как надо. И вообще там система, как его надо, если операция делать, да, у них есть разные места, там куда, это все. Система очень хорошо, но просто его чуть-чуть надо поменять. А так все хорошо. И страховка обязательно нужна сейчас. В Україні обов'язково на основі СЕК була медицинська страховка. Але в нас її зараз немає, так? Так. Да. Дуже мало. Ну, вона доволі там бить. Ось тоді таке питання, а де вона дешевша, ця медицина? В Індії чи в Україні? Медицина іменно. Я yeah, вважаю, да. що чіпер. Так. <coughs> Значить, як, лічення чи учоба? Лічення. Лічення, так. Да? Вообще в Индии лечебное государство бесплатно. И в Украине то самое бесплатно. Но есть в Индии частные больницы, там платные. Это зависит от кто как будет платить это. А сейчас вам расскажу, как система в Индии, как бы я работал, я знаю. Государство, он, ну, осмотр, именно даже операция, это все бесплатно. Мы не берем деньги никакой из пациентов. Это абсолютно бесплатно. Даже бывает именно лекарства тоже мы даем людям бесплатно. Но если там нужны будут какие-то лекарства или что-то, мы предлагаем, что покупать. Но это она должна быть мы, это тоже мы совсем государство. У нас здоровая охране, что такое такого нету, и в таком-таком ситуации нам нужно такие лекарства, поэтому а как этого нет здесь, поэтому мы предлагали пациентам, покупать именно аптека или где нибудь будет. А в Украине, если я не помню, в Украина, как бы, Украина тоже бесплатно сейчас пока есть, э, ну, лечение всякое. Ну, там где-то надо всякие осмотр, есть, тут бесплатно тоже. В общем, самый хороший вариант, мне кажется, чтобы сделать страховку, и через страховку нужно решить. Тогда меньше коробщая будет, і люди будуть, ну, ну, будуть получати лічення іменно високої ур. А етикет динескровне питання, всім відомо, що в Індії от цікаве ставлення до нетрадиційної медицини. Що ти можеш про це сказати? Традиційна медицина да, в Індії, це дуже давно, коли індійська цивілізація імена перве в той час імена починалося і таке. традиционной медицине. Это, как вы, может, вы слышали слово как веда, да? оттуда именно это пришло. Это связано именно с терапией и хирургией. Старые методы хирургии, то, что сейчас уже практикуют, это объясняли тоже в индийской сессионной книге, которая связана с лечением. Плюс терапия связана, именно фармакология связана с э, натуральным которые биологические добавки всякие с этими связаны, которые без побочный эффект и дасип, она хорошо работает. Именно есть болезни, как артрит, да, там мы даже используем такой же, ну, как всякие традиционные системы медицины, именно... Ну, настоящая медицина, то есть есть. Ну, они, конечно, чуть-чуть поменяли всякие, но оно есть в самом деле. И это хорошо работает. А что такое тради... А почему именно традиционная медицина? Ну, она хорошая, мы рассказываем это. Потому что то, что бремя мы сейчас, которые модульная модерную как говорим, да, современной медициной, она помогает, но ну, полная именно болезнь не убирает. А традиционная индийская медицина, она, конечно, дольше должна его лечить, как-то можно говорить. Она долго, лечение процедура чуть-чуть дол но она убирает именно болезнь вообще изнутри. Никогда, чтобы человек не болел из этой болезни. Вот это есть плюс. А вот че, какая-то философия в индийской медицине? Потому что все говорят, что она есть, но я хочу в тебе из-за какой-то философии в индийской медицине? Да. Философия как я как вам сказал, что она начинала из именно когда индийская цивилизация начала. Это связано со священной книгой, да? Ну типа это как мы читаем, что у нас как как бы для лечения есть типа как бог, правильно? Мы так читаем оно как связано, так научили тут время. Поэтому люди всегда читают, что э, от Бога что-то такое. Да? Мы, конечно, врач будет лечить. Ну, как получится результат, это зависит от Бога. Поэтому все с, с, сначала связано с Богом и этот цикл духовный мир. А потом мы начинаем с вас, как и бы есть процедура всякие, как можно лечить. Ну, именно в таком духе, короче. А чи немае у вас зараз поділу на певні касты, тобто це гарна каста, их ми ликуємо, це нища каста, мы их не лікуємо. Сейчас я вам расскажу про каст. ну, это очень интересный вопрос, который мне тоже задавали, в Украине много людей, короче. Сейчас вам расскажу. Как бы каст как, это вообще тебя не каст именно, Вы как, никогда его не различили, так каст это всякие. Во-первых, Uh, именно за, как раз 4 как бы индийской священной книги и философия говорит, есть у нас четыре энергии. Да? Первый это знание, второй это как бы оружие армии, uh, и третий – это ну, как деньги, да? и четвертый это земля. Мы не можем передать 4 на одно человек в руках, это невозможно. Он не может контролировать все. Поэтому от человека как бы интерес и как бы он способен, это пере, ну это передается. Допустим человек ему интересно, он способен, чтобы быть, как бы преподавать и научить людей, то он должна заниматься этими, не тот, который ему не, не нравится или он не может, да, он может, может, но не так он может хорошо результат показать. Как бы здесь, да? Поэтому таким людям одну категорию сделано, второй, которые им любят, чтобы войну, это всякие, ну как бы защищать страну, ну вообще тогда так, В таком духе им интересно это. Они им одну категория, которые торговлей занимаются, одну категория и которые силикосом занимаются. Это четвертой категории. И так бы разделили, чтобы легче было управлять страну. Тут время, они говорили. Поэтому, э, ну, как бы все должны все работу делать. Представьте... Тут и... нема никакой дискриминация, а звитка, что Сейчас я приду, Сейчас я приду, ну, тот же. Это было чисто такой разделить Ну, представьте, если война будет, если все будут бегать, чтобы ну, защищать страну или там, как бы, армию, а кто будет торговаться? А кто будет с землей расчищаться всякий цук? кому? А как бы мы можем кормить это? Поэтому это все разделено. Потом, когда уже много времени прошло, эту ну, теорию как-то бы политически этот, ну, всякие поменяли, чтобы для своего выгод, и его разделили, что низкая каст, ну, верхняя. На самом деле никакой дискриминации не было раньше современной Индии, которые современные люди, они не принимают и не признают эту систему. То есть сейчас ее уже нет? Есть, но не так сильно практикуют, как бы раньше. А я надеюсь, что через 10 лет или как вообще она не будет. Ну, в Индии это вообще не будет существовать. И тут еще у нас мало времени, но такое интересное вопрос про карму. Вот ты як лікар, до тебе, возможно, быть, приходит пациент, ты не кажешь, ты им, что в тебе погана карма, вот, оси от этого все твои хворобы. Нет, карма это другая вещь. Карма у всех у нас есть карма. То, что мы сделаем, его результат это называется карма. Если мы, допустим, ко мне придет пациент, а я это моя карма, я должен его лечить, хотя бы что-то, ну, сам стараться, чтобы чему-то как бы мое знание я мог сделать. Это будет рассчитываться, Бог будет рассчитывать. Если я хорошо сделал, значит, это читается хорошая карма. Если я не обратил внимания, ничего не сделал, даже я мог бы его лечить, все равно как-то мне неинтересно, я вообще не сделал, как бы тогда это плохой карма читается. За карма мы будем в будущее отвечать за это. Это называется именно карма. Добре, дякую тобі за таку цікаву розмову. Нашим глядачам я нагадаю, що гостем студії був Ашис Кумар. І ми говорили про українську медицину.